Отходи оттуда! Близко к костру не подходи! Аркаша, отходи оттуда, а! Иди сюда, блин, машину сюда гони. И главное, наполнить этого баллона. Да! Сюда гони, давай. Пошло. Если просто перейдем в машину, проблема снова. Ну тебе это, ну нафиг! Вообще, Мокрые вещи, прячь. Все, что может намочиться и не должно намочиться. Маша, еще ты туда! Ходи туда, блин. Да не ходите, там баллон этот! Баллон! Он внизу. Это произошло.